Сегодня чудесное утро. Ночью прошел дождь, он был такой тихий. А сейчас утро, все чисто, солнышко уже начинает вставать. Вот там на горе уже видно, как оно проснулось. Небо голубое-голубое, без облаков. И день обещает быть замечательным. Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие женщины и не менее дорогие, подсматривающие за нами мужчины. Сегодня мне пришла какая-то бредовая мысль в голову, и я хотела предложить вам рубрику «Посидим у камина». Посидим, посмотрим на огонек, поговорим о том о сём. Может быть, почитаем, попробуем поговорить о жизни, пофилософствовать. Предлагаю вам присоединиться. И если вам понравится, подписывайтесь на мой канал. Я вас всегда жду. Одно из самых счастливых решений моей жизни – это позволить людям думать обо мне все, что им приходит в голову. В конце концов, это их голова, их мысли, их время, потраченное на то, что они сочинили. Причем здесь я? И настала восхитительная свобода. Мне больше не страшно никого разочаровать. Я ни минуты не потрачу на спор, не вступлю ни в одну неприятную дискуссию, не стану доказывать свою правоту или левоту. Мне лень. И я с улыбкой вспоминаю то время, когда было не лень. Не лень общаться через силу с теми, с кем не хотелось этого делать. Не лень вести пустые разговоры и переписки с неинтересными мне людьми. Не лень было говорить «да», когда все внутри требовало «нет». Не лень оправдывать за свое мнение, которое я никогда никому не навязываю, но и не прошу переубеждать меня. Используйте лень по назначению, ребята, потому что именно она сбережет вас для главных людей в вашей жизни, позволит помочь тем, кому действительно нужна ваша помощь, не выбросив на помойку время на тех, кому нужно переливать из пустого в порожнее. Позволит дать свободу и тем, кто вас терпеть не может, но при этом упорно зачем-то лезет в вашу душу. И еще эта лень произведет чудесную генеральную уборку в вашей жизни, после которой в ней будет не только то, что вам необходимо. Освободиться от лишнего на любом уровне – одно из условий сохранения психологического здоровья, да и любого другого тоже, потому что ничто не разрушает так, как зависимость от чужого мнения и насилие над собой, в котором мы все время стремимся оправдать чьи-то ожидания и для всех быть хорошими. Полюбите себя. Не взваливайте на себя обязанности эмоционально обслуживать тех, кто решил, их мнение о вас должно повлиять на вашу жизнь. Поэтому пусть думают о вас, пока их жизнь проходит, а вы живите счастливо, пока они думают.